Я ненавижу. Вот слова, что с милых уст ее на днях сорвались в гневе. Но едва она приметила мой страх, как придержала язычок, который мне до этих пор шептал то ласку, то упрек, а не жестокий приговор. Я ненавижу, присмирев, уста промолвили, а взгляд уже сменил на милость гнев, и ночь с небес умчалась в ад. Я ненавижу. Но тот час она добавила: не вас,